Привет, Арми. Во время специального интервью для журнала GQ между Чон Чингуком и Ким Тэхёном произошел трогательный момент. В разгаре их непринужденной беседы Чингук, который всегда кажется очень чувствительным к окружающей атмосфере, внезапно повернул голову к Тэхёну. Это был не просто мимолетный взгляд. Его взгляд, казалось, искал что-то, словно он искал одобрения или, возможно, молчаливой поддержки, прежде чем продолжить свою речь. Этот небольшой жест может показаться кому-то простым, но для многих поклонников BTS он был невероятно значимым. То, как Чингук посмотрел на Тэхёна, показало, насколько он ему доверяет, как будто Тэхён был первым, кого он хотел успокоить, прежде чем продолжить говорить. Интересно, что реакция Тэхёна была не менее очаровательной. Он попытался сделать вид, что не замечает взгляда Чингука. Его выражение лица было спокойным, даже немного неловким, как будто он молча думал: если я не буду двигаться, может быть, никто не заметит, что происходит. Такие незначительные взаимодействия часто раскрывают нечто более глубокое. Существует некое невербальное общение, которое возможно только между двумя людьми, по-настоящему понимающими друг друга. Короткий взгляд, легкая улыбка или едва заметный жест – все, казалось, имело для них особое значение. Но их милая история на этом не закончилась. В особенно запоминающейся прямой трансляции, которая состоялась перед их призывом в армию, Тэхён сделал нечто, что действительно рассмешило фанатов. С непринужденным выражением лица он показал видео, которое тайно записал, где Чингук спит рядом с ним и довольно громко храпит. Этот момент сразу же шокировал и рассмешил многих. Не только из-за забавного храпа Чингука, но и из-за ситуации, в которой они оказались. Из видео было ясно, что они не только находятся в одной комнате, но и спят в одной кровати. Тэхён даже непринужденно записал этот момент и поделился им со всеми, шутя. То, как он это сделал, показало, насколько комфортными и близкими были их отношения. Не было ни неловкости, ни смущения, только теплота и доверие, которые казались такими естественными. Подобные ситуации обычно случаются только между людьми, которых связывают очень глубокие узы. Отношения, в которых обе стороны чувствуют себя в полной безопасности, чтобы показать свои самые расслабленные, даже самые глупые стороны. И был еще один момент, не менее трогательный. Однажды ночью в Лос-Анджелесе Тэхён проводил ночной прямой эфир из своей постели. Он признался, что не мог уснуть, поэтому решил пообщаться с фанатами. Но в эфире была одна интересная деталь. Рядом с Тэхёном крепко спал Чингук. Настолько крепко, что его храп был отчетливо слышен в эфире. Вместо того, чтобы его это беспокоило, Тэхён продолжал говорить непринужденно, как будто храп был совершенно нормальным явлением. Как будто такие ситуации были частью их повседневной жизни. Затем наступил момент, который действительно лишил многих фанатов дара речи. Тэхён спонтанно наклонился над Чингуком и поцеловал его, пока тот еще спал. Тихий звук движения даже попал в прямой эфир. Этот жест казался невероятно искренним и нежным. Чингук даже не понял, что происходит, так как все еще крепко спал. Но именно в этом и заключается прелесть момента, в естественной нежности, которая проявилась, даже когда ни один из них не осознавал присутствия камер. Со временем многие стали замечать, что Тэхён и Чингук стали более открыто выражать свою близость. Они больше не пытались так сильно скрывать спонтанные жесты, многозначительные взгляды или легкие улыбки, которые появлялись всякий раз, когда упоминался кто-то из них. Это изменение ощущалось как эмоциональная эволюция. Как будто их отношения достигли точки, когда они почувствовали себя достаточно безопасно, чтобы выражать себя более свободно. То, что раньше могло быть видно только в уединенных моментах, теперь иногда проявлялось естественно даже перед камерой. Многие также заметили, как часто они общаются с помощью языка тела. Например, в людных местах они почти всегда, казалось, искали друг друга взглядом. Не говоря ни слова, они, похоже, знали, где находится другой. Их тела также часто естественным образом сближались, словно невидимый магнит притягивал их друг к другу. Именно такие мелочи чаще всего кажутся самыми искренними.
Это не был драматический жест или специально разыгранное на камеру представление, а простое, спонтанное действие. Легкая улыбка, короткий взгляд или даже то, как они стояли так близко друг к другу, сами того не осознавая. Во время интервью для GQ они также вкратце вспомнили о своем времени в Лос-Анджелесе. Они сказали, что были невероятно счастливы там и даже хотели бы когда-нибудь вернуться. Тэхён пошутил, что они могли бы жить там вместе. И Чингук тут же ответил, спросив, может ли он остаться у Тэхёна дома. Этот короткий разговор может показаться простым, но для многих фанатов он показал, насколько комфортно им было жить вместе. Уровень доверия, обычно присущий только очень близким людям. Лос-Анджелес, безусловно, хранит для них много воспоминаний. Однажды они провели там прямую трансляцию из своей машины. В той трансляции они выглядели очень расслабленными, шутили, смеялись и разговаривали так, будто искренне наслаждались временем, проведенным вместе. Что сделало этот момент таким особенным, так это то, что они казались совершенно самими собой. Не было ощущения, что они играют на камеру. Они просто переживали обычный момент, и именно это делало его таким реальным. Также были намеки на то, что они провели очень особенное время вместе в городе. Хотя это никогда не показывалось напрямую, некоторые из их постов создавали впечатление очень личного и драгоценного момента. Кроме того, видео, посвященные друг другу в день рождения, также свидетельствовали о том, как сильно они заботятся друг о друге. В день рождения Тэхёна Чингук записал очень трогательное сообщение, вспоминая моменты, которые они разделили, и выражая, насколько важен для него Тэхён. Затем, когда наступил день рождения Чингука, Тэхён сделал то же самое. Он записал эмоциональное сообщение, показывая, как он счастлив отметить жизнь человека, который так важен для него. Эти видео были записаны в частном порядке, но они решили поделиться ими публично, дав многим людям возможность увидеть, насколько искренне они заботятся друг о друге. Также произошел интересный инцидент, когда Чингук наконец-то раскрыл свой личный аккаунт в Instagram. Уникальность этого момента заключалась в том, что Тэхён был единственным, кто знал об этом заранее. Когда Чингук наконец-то публично поделился секретом, многие посчитали, что это решение также демонстрирует, насколько он доверяет Тэхёну и ценит его мнение. Такие мелкие детали часто свидетельствуют о очень близких отношениях, где секреты, доверие и комфорт разделяются без колебаний. Их также часто видели вместе на тренировках, поддерживающих друг друга в достижении фитнес-целей. Даже когда они были с другими участниками группы, их внимание часто возвращалось друг к другу. Особенно сенсационным моментом стало появление фотографии, где они запечатлены в самолете. На снимке Тэхён непринужденно сидит на коленях у Чингука, как будто это совершенно нормально. Многим эта фотография показала невероятный уровень физического комфорта между ними. Не было никакой неловкости, никакого колебания, только близость, которая казалась совершенно естественной. Все эти моменты, взятые вместе, создают захватывающую картину их отношений. Дело не только в одном жесте или одном конкретном случае. Это лишь малая часть множества моментов, которые происходили на протяжении многих лет, моментов, демонстрирующих поддержку, доверие и заботу, которые постоянно проявляются в их повседневной жизни. Многие считают, что их отношения выходят за рамки простой дружбы. То, как они заботятся друг о друге, как радуются достижениям друг друга, и то, как они всегда кажутся друг другу домом, все это создает картину сильной связи. И, пожалуй, самое восхитительное во всем этом – это то, как эти чувства проявляются в мельчайших деталях. Взгляд в людном месте. Легкая улыбка без причины. Или то, как они естественно приближаются друг к другу. Все это кажется таким искренним. Это не что-то запланированное, не представление, устроенное для всеобщего обозрения. Это естественное проявление отношений, которые развивались на протяжении многих лет, преодолевая расстояние, давление и трудности, сопутствующие жизни мирового кумира. В конечном итоге, история Тэхёна и Чингука часто напоминает многим людям об одной простой вещи. Самые крепкие отношения не всегда строятся на громких заявлениях или драматичных словах. Иногда они формируются из маленьких, повседневных вещей,
простого внимания, безусловной поддержки и комфорта от того, что мы сами собой рядом с тем, кто нас по-настоящему понимает. И, возможно, именно это делает каждый момент, который они разделяют, таким особенным для многих людей по всему миру.